Натянулись. Спину прогнул, спину. Спину держи. Говорила же, держи спину. Ах, чемпион. Толик! Ты когда собирался мне об этом рассказать? Грыжа межпозвоночных дисков, дистрофия правой ноги. Ты вообще в курсе, что можешь остаться инвалидом? Ты о семье, о будущем подумал? Будущее – это спорт. Вы сами меня учили идти до конца. Ты в первую очередь мне нужен здоровым, а не инвалидом. Инвалидом я стану без тренировок. Я должен вернуться, тренер. С вами или без вас, я все равно продолжу тренировки. Да помоги ты парню. Ну, сам же знаешь, какой у него характер. Галина Павловна, давайте мы как-нибудь без вас разберемся. Все решено. В зал не ногой. Прошу вас, Александр Алексеевич. Вы же мне вместо отца. Помогите мне восстановиться. Завтра всем. И без опозданий. Тянись, тянись. Спину ровнее. Думал, легко будет. Терпи. Взрыв. Ускоряйся, быстрее! Давай касаемся голени, бедер. Плечи включай. Плечи включай. Угу. При прыжке ноги полностью отрабатывают. Толик, соберись. Засчитывается 25 октября. Ну что, устал? Пошли домой. Нет, не устал. Молодец. Так держать. Секунд. Ну, неплохо. Много. Могу быстрее. Давай еще. Давай, Толь, соберись. Возьмешь этот вес и считай, что мы с тобой уже на Олимпиаде. Давай, Толь, я в тебя верю. Соберись. Активней. Вставай. Дыши ровно. Локти выше и... Держи. Держать. Бросай. Анатолий Храпатый. Советский и казахстанский тяжелоатлет. Заслуженный мастер спорта СССР. Не сдавшись перед жизненными трудностями и перипетиями,
Анатолий стал олимпийским чемпионом в Сеуле, призером Олимпийских игр в Атланте, пятикратным чемпионом мира и Европы по тяжелой атлетике. Анатолий Храпатый стал настоящим другом для нашей земли, внеся неоценимый вклад в развитие спорта Казахстана. Нас всех объединяет общая судьба. Одна история, единое дыхание прошлого и смелые цели на завтра. Мы одно целое. Мы вместе.